Никогда не делайте так в своем ремонте. У нас был случай, когда заказчик обратился к нам с готовым проектом. Мы удаленно все рассчитали, посчитали, договорились и приехали к нему на замер. И оказалось, что у него уже возведены все стены, а по его проекту стойки должны быть утоплены в перегородке. Я говорю, ну если мы сейчас вырежем место для стоек, у вас стены все рухнут, вам нужно все перегородки сносить. Заказчик поймал культурный шок, и я вместе с ним, потому что цена вопроса где-то 200 тысяч рублей, чтобы все это исправить. Но это технологически правильно, снести все, поставить перегородки по проекту, чтобы потом ГБУ экспертный центр все принял. Поэтому антресольный этаж возводится самый первый, до перегородок, до штукатурки, до инженерных коммуникаций. Пожалуйста, это запомните и так и поступайте.